Если выбирать между сортами говна, то комфортнее стоять по шее в говне, чем по маковку в говне. Но это не отменяет того, что Россия тоже в говне. Во-первых, она в говне метра на 2 ниже. То есть вы утонули уже там. Понимаешь? Но вот моя субъективная точка зрения другая. Я же не заставляю вас отказаться от этой точки зрения, но она у вас лживая и ошибочная. Вы всю ее взяли из телевизора. Как вы, друг мой, оцениваете это ваше личное дело. Ну, спасибо, что не запрещаете. Спасибо. Но мы же все свободные люди, правильно? Евгений, он же не виноват, что он оказался там, где он есть. Понимаете, вот Он виноват в том, что он вылизывает свою власть. Вылизывает так, что, наверное, эта власть у него другого выхода нет. Может, у него нет другого выхода, откуда вы знаете? Вот на выборах президента, слушайте, Евгений, на выборах президента я голосовал за Грудинина. Выборы президента? Я не слышал, это вы сказали эти два слова, выборы президента? Вы сказали, ну-ка повторите два слова. На выборах президента Российской Федерации я голосовал... Выборы президента. Евгений, я вам повторяю, я голосовал за Грудинина. Я не голосовал... Слово выборы президента повторите еще раз. У вас проблемы со слухом? Нет, я хочу вам сказать, что словосочетание «выборы президента» – это не для ямы с дерьмом, которой является Россия. Самоназначение диктатора более подходит. Поэтому я и говорю, что Россия живет по шее в дерьме. А что же тогда употребляете поэтому к этой яме с говном словосочетание «выборы президента»? Это не я выборы. Гражданин, поэтому я как гражданин пошел и сделал свой выбор. А вас не удивляет, что Грудинин сбрил усы и больше не заикается о том, что он был на выборах? Он просто сделал свое дело. Кроме Навального, они быстро слились. Я голосовал за программу. А какая у Грудинина программа, у этого коммуниста, который обожает Сталина? Социал-демократическая программа. Я вообще по убеждениям социал-демократ. Я говорю, какая есть программа у этого колхозника недоделанного, который обожает Сталина? Типичная, Евгений, объясняю, типичная социал-демократическая программа. Я по своим убеждениям, по своим политическим убеждениям, социал-демократ. Мне больше по душе партия республиканцев, американская, которая физически ненавидит путинскую власть и сделает все, чтобы ее похерить. Особенно обожаю сенатора Маккейна, у которого власти гораздо больше, чем у Трампа. Именно так устроена американская демократия, что президент хоть и обладает небольшой властью, но он не пользуется ею авторитарно. Его можно в любой момент скинуть, объявив ему импичмент. В любой, сука, момент. Трамп опасается именно этого, что его такие обвинят и схватят за яйца. Евгений, я вас очень давно знаю. Я вас не слышал, что вы раньше так матерились. Что с вами случилось? Я, понимаете, когда мне нагло врут в лицо, что все хорошо. Вы интеллигентный человек, пишете стихи. Ну, тут у вас такой мат, такое слово. Я первый раз слышу, я вас уже знаю. Месяцев 6, наверное. Я в первый раз слышу, что вы так матерились. Просто раньше так нагло мне никто не врал. Ну, врали, конечно, но в таком словосочетании это любого может довести. Может, человек заблуждается. Он заблудился, как те солдаты украинские, которые Путин говорит, ну, заблудились они. И говорит, главное, там же нет границы. Нету, говорит, там границы. Как это нету? Типа они слепые, глухие, немые. Вообще не знают, куда зашли, да? Это дожив до 18-20 лет, они остались теленками. Это солдаты, вооруженные оружием. Да? Как, Кафа? Почему вы не живете в Украине? Почему вы в Финляндию уехали? Ну что, я не имею права жить, где хочу? Где Нет, смогу? имеете, я просто спросил.
То есть вы придерживаетесь от того, что Украину нужно любить только в Украине, да? Нет, я Эксклюзивным правом. просто спросил, я спросил. Я понимаю. В Просто Украине нет таких лекарств. вы очень кричите громко, я не знаю почему так. Я говорю, в Украине нет таких лекарств, которые есть здесь. Там их, при всем уважении к Украине, не будет еще очень долго. Интернет не существует, заказать нельзя по интернету. Эти лекарства, если бы я их покупал, они стоили бы 70 евро коробка. Мне нужно таких 2 коробки на 4 месяца. Это 140 евро, понимаете? А так я их покупаю практически за 4,5 евро, понимаете? 4,5 это называется социальная помощь по-настоящему. Главное, что они вам помогают. Позаботиться о вас. Главное, что они вам помогают. Это радует. Угу. Просто зачем вы с утра кричите, вот вместо того, чтобы встать, посмотреть, сказать, слава Богу, что я жив, здоров, птички поют, красота. А вы кричите, он так поют. думает, ну что это сделать? Вы же не поменяете его. Да У я него знаю, есть свое, что у я не вас свое. поменяю. Я же говорю это в основном не для него, а для тех, кто нас слушает. Евгений, нас никто не слушает, кроме нас вот здесь в общении. Ну вот. Для них и говорю, чтобы знали. Евгений, так как здесь присутствовало, в общем-то, 5 человек, которые все с Украины, да, то есть и стояли на одних позициях с вами, то, наверное, они это все знают. Ну, то есть, поэтому смысла орать просто никакого нет. Евгений, надо любовью брать, Евгений. Ломать Сразу пропаганду. предупреждаю, что я люблю только женщин. Нет, любовью не той, о которой вы подумали, а показывать отношение к Среди человеку. врага своего, да? То, которое называется агапе, всеобъемлющая любовь Божья. Понимаете, ребята, любить Они народ, который... заблудились, они вернутся обратно туда, где они должны быть. Что Вы это считаете, всё? Влад, что их кто-то собирается принять обратно? Я надеюсь, что они вернутся. Да, Вон зачем они Украина. такие нужны, коллаборационисты, предатели своей страны? Зачем они нужны? Ну там же не все так сделали, часть людей Вот так сделала. будут в ВСУ и будут разбираться, кто съел, а кто на хрен сел, как говорится. Ну, Это что за доктор Сок? А меня слышно сейчас? Да, вы Да. кто? Извините, я думал по кнопке. Ну, поставьте по кнопке, а то вас слышно. Ладно, я выйду. Извините. Нет. Да ничего, все нормально. сидеть, что-то Не, вы выходит. заходите, только поставьте им по кнопке. Может, человеку неудобно. Что вы говорите, если он не хочет? Евгений разогнал всех. Зайдет. Просто человек в первый раз, наверное, стесняется. Бывает. Ты лучше прочитай стихи хорошие, чем ругаешься на людей с утра. Стихи Только хорошие. хорошие. Не, если Александр Кафа их услышит, не хочу его ухо ласкать этими стихами. Он должен Давай, слышать ладно. только скрежет зубовный. Давай, он должен слышать. давай не жмись, давай говори стихи, Не-не-не. читай свои. Нет. Тебя народ просит. Да? Евгений, вы за меня не переживайте, я очень толерантный человек. Не, мои стихи не для ваших ушей, Александр. Вы можете читать все, что вам угодно. То есть я уважаю чужую свободу. Свободу вы уважаете? А то, что у А вас нет, свободы если вообще вы хотите нет. быть, я вам объясню, Евгений, если вы хотите быть свободными, вы прежде всего должны научиться уважать чужую свободу.